Всем привет! Давайте поговорим о походных кострах. Хотя что о них разговаривать, давайте его сделаем. Я уже тут подготовился, и вот что у меня получилось насобирать. Значит, у нас... Вот это вот надо аккуратненько. У нас есть основа костра. У нас есть те дрова, которые пойдут в первую очередь. И у нас есть три вида трута. Это сухая трава, это лапник, это береста. Это из того, что удалось насобирать, минут, наверное, за 20. Вот. Это практически самый надежный, самый быстрый способ разведения костра, не прибегая к каким-то инструментам типа топора, типа пилы, типа ножа. Вот. И без домашних заготовок там из серии ватные диски, пропитанные парафином. Что там еще могут? Там жженые тряпки и вот это вот всего. Без... То есть разводим костер из того, что удалось найти на месте. Я сейчас нахожусь, специально выбрал место, то есть это песчаный карьер, старый заброшенный, но тут так еще дичкой немножко подкапывают, кому песочек нужен. Вот. Но это практически самое безопасное место для разведения костра. Вот. Безопаснее только в мангале. Вот. Сейчас разведем. Значит, использовать, я думаю, будем лапник, потому что, он практически самый надежный. Береста, конечно, еще надежнее. Береста горит даже мокрая. Лапник горит, чуть похуже, но тоже горит. Сухая трава, на самом деле, она нифига не сухая, потому что сегодня прошел дождь. Я ее просто положил сюда для примера. Я ее тут немножко попробовал подпалить. Нифига она не горит. Вот. Точнее, она горит, но она сразу тухнет. Сейчас еще просто прошел дождь. И достаточно низкое давление на улице, и гореть не хочет даже то, что должно гореть, как порох. То есть сухая трава, которую там весной не потушить, сейчас максимально отказывается зажигаться. Сейчас мы вот так вот выставим, оп, как-нибудь так, чтобы горизонт не заваленный был. Ой, извините, пальцы в кадре. Ничего. Так, поехало. Берем лапник. Значит, для чего я выложил вот эту основу? То есть, откуда вообще это все взялось? Это взялось с того, что я занимался в школе еще в юношестве спортивным ориентированием. Занимался порядка лет, наверное, 5, лет, наверное, с 12 лет до 17. Я где-то так занимался. Вот. И, собственно, вот так вот мы разводили костры. То есть мы никогда с собой никаких заготовок не носили. При этом костер, никогда не было никаких проблем с костром. То есть разводили всегда от открытого огня, то есть либо спички, либо зажигалка. Но тогда зажигалок еще не очень много было хороших. Там крикеты только появлялись, их еще в тот момент днем с огнем не найдешь. А спички тогда еще были нормальные. Но сейчас, конечно, уже все наоборот. То есть крикеты, бики и тому подобных зажигалок валом, которые нормальные, надежные. При этом сами спички стали просто каким-то шлаком невозможным, который саму спичку-то нереально зажечь. Вот. Значит, что нам даст вот эта основа? Я положил сначала две обычные палочки. Они, кстати, вот эти вот основа может быть даже сырой. Абсолютно пофиг. И с помощью вот именно... Но за счет этого у нас будет поддув воздуха снизу. То есть, если бы я разводил напрямую на песке, скорее всего, я бы тоже развел. Но прям сильно труднее. Но, я говорю, бывает такая погода, что вот это вот ничего не горит. Даже, ты
просто сидишь, пытаешься это распалить, а оно тут же вот загорелось и тухнет. И вот я предполагаю, что сейчас, возможно, даже придется берестой пользоваться. Береста это, конечно, крайний случай, но, возможно, скорее всего, я слапника разожгу. Ну, собственно, вот оно и загорелось. По большому-то счету все, костер. Тут у меня еще мелкие веточки заготовлены. Ну, я говорю, лапник это ультимативное средство. Ну и все. И наш костер, считай, что готов. Дальше вот такие вот, когда ломаешь дрова, постоянно, ну, периодически они ломаются вот так вот вдоль. И это очень хорошая штука, вот с нее очень быстро все загорается. Вот здесь уже время, честно говоря, на разглагольствование тратить не хочется. Здесь надо бы побыстрее. Потому что сейчас оно мелочь вся это прогорит. Если не успеть, ну в принципе все. Тут занялось, тут уже все занялось. Там уже и малинник тут занялся. Примерно вот так вот и выглядит разведение костра. Стараемся укладывать так, чтобы не перекрывать кислород. Сначала выложим немножко шалашиком, потом, когда оно загорится, вот я говорю, низкое давление, оно вроде бы и горит, а вроде бы и тут же тухнет. В такую погоду разводить костер — это то еще развлечение. Вот такой вот обильный дым, это говорит о том, что все сырое. Это даже не столько дым, это пар. Поэтому, когда подбираем дрова, стараемся брать так, чтобы они не были холодными. То есть подбираем даже зимой, когда, если деревяшка сухая, она будет ощущаться в руке теплой. Но если она мокрая, то без шансов. А вот когда вот такое вот низкое давление, вы с таких вот дров, с мокрых, хрен вы чего разожжете. Но по большому-то счету готово, все. Дальше можно уже крупняк закладывать. И не спешите сразу большой шалаш возводить. Если сразу сделать большой шалаш, то оно внутри все прогорит, и вот это у вас будет вот этот вот вигвам стоять, и гореть перестанет, и подкладывать вы не сможете. Вот когда оно вот так вот уже почернело, вот тогда можно подкладывать. Оно и сейчас, оно вот прогорает, и видно, что угольки падают туда вниз. Вот, проваливаются. И когда, если там образуется большая полость, то костер начнет затухать. Поэтому не торопимся сразу накидывать много дров. Но можно уже пару вот таких вот крупных подложить. Послушай, сейчас выберу для начала.
Ну, по большому счету, вот, дым пропал, точнее пропал пар. Дым остался. И остался вот именно, что сизый дым. Вот, то есть это говорит о том, что дрова высохли, все, этот костер уже вряд ли потухнет. Вот, о чем я говорил. Вот эта вот полость, она сейчас и обвалилась. И вот сейчас, в этот момент, надо быстро начинать подкладывать. И я уже кладу не шалашиком, я уже кладу нодьей. Только не таежный нодий, а обычная, которая из веточек. При этом обратите внимание, вот видно, ветер идет отсюда и дым улетает туда. И дрова, соответственно, кладутся так, чтобы, ну, пламя шло через дрова, а не вдоль них. Так, разряжаемся. Это плохо. Надо бы туда пауэрбанк воткнуть. Вот. Сейчас оно немножко подзатухло. Ветер поменялся. Еще тут ветер крутит из стороны в сторону. О, вот это вот сухое наше. Тоже сюда, да? Стараемся укладывать дрова так, чтобы оно не перекрывало полностью кислород. То есть воздух должен проходить. При этом дрова должны быть не быть, точнее, на большом расстоянии друг от друга. Чтобы пламя все-таки переходило. Ну, в такую погоду приходится возле костра сидеть. Но самое важное, то есть летом бы это бы уже бы, точнее не летом, а ну даже в сухую погоду при высоком давлении это бы уже синим пламенем горело. В такую погоду, конечно, оно немножко выпендривается, но никуда оно не денется. Все равно мы его уже разожгли, и он у нас уже будет гореть. Хоть и капризничает. Так, ты ж там не выключился? Не выключился, понятно. Сейчас мы этой берестой поможем. Только не так, а мы им, блин, надо. Да ё-моё, ломается. Да? Понятно. Придется дуть. Не хотелось мне туда лезть, не хотелось мне куртку прованивать. В принципе, оно и само разгорелось. Тут и дуть не надо. С другой стороны, сам костер-то я полить сегодня и не планировал. То есть я сначала хотел чай приготовить, но потом не взял с собой котелок. Ну, в принципе, я потом просто передумал брать с собой котелок.
И тем не менее, у нас уже есть угли, у нас уже идет активное, ну как, в меру погоды активное горение. Но оно уже 100% не потухнет. То есть там уже достаточное количество углей. И мы видим, что горение только усиливается. Оно потихоньку сушит палки. То есть дальше просто подкладываешь, подкладываешь и подкладываешь. Вот, саму задачу мы выполнили. Костер разожгли, угли есть. Угли есть, значит костер засчитан. Собственно, все. Пожалуй, на этом все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и накидывайте какие-то еще темы в комментариях. Сейчас мы это тушим и, наверное, идем домой. До свидания. Так, ну и на всякий случай, чтобы вы видели, что я ничего не оставил незатушенным. Все затушено, все, что дымилось, дымиться перестало. Это уже пар из земли идет немножко. Это уже не от углей. Все. Да, земля прогрелась, от земли, от песка идет пар. Загореться тут, в принципе, ничего не может, но незатушенный костер оставлять ни в коем случае нельзя. Загореться тут не может, тут песок вокруг. Все, до свидания.